Сейчас хорошо залетаешь, мне нравится Наверх отпускаешь его корпус То есть контроля меньше У него есть возможность уходить, понимаешь? Если ты отпускаешь его правой рукой То корпус у него свободный Он может выкручиваться Да, ты можешь успеть сломать колено но у него есть возможность для выхода, для маневра. А если ты держишь верхнюю часть его, то ты контроля больше имеешь.